Когда совсем, ну не совсем, совсем не хочется выходить. Вот, ну вокруг такая красота, ну замечательно же, прелесть. А это создание, милое создание, ну совсем, совсем не хочет выходить. Как быть? Дай, ну давай, выходи. Ну выходи, дай. Ты мое создание такое, выходи, мой сладкий. Смотри, как здесь красиво, как здесь здорово.